Таких оваций просто не бывает. Артисты Государственного русского театра буквально влюбили в себя новосибирских и барнаульских зрителей. Показ каждого спектакля сопровождался бурными аплодисментами. Зрители долго не отпускали актеров со сцены. Евгений Онегин, Софичка – два совершенно разных по стилистике спектакля, но оба пронизаны кавказским колоритом. Смотрели мы спектакль «Софичка». Вот, если это можно назвать спектаклем в самом хорошем смысле слова. Сказать, это было очень хорошо. Два спектакля театра имени Искандера на гастролях в Новосибирске прошли при полных аншлагах. После первой постановки, которую увидели новосибирцы, желающих посмотреть артистов из Абхазии стало больше. Добрая молва распространилась быстро. Если на спектакль Евгений Онегин удавалось достать билет непосредственно перед вечерним показом, то на Софичку билеты раскупили еще утром. Продали и дополнительные места. Сидели даже на ступеньках. Пришла на спектакль «Софичка», и до сих пор, если вы видите, я в слезах и не могу отойти, даже не иду спускаться, одеваться, так как меня это потрясло. Случайно попали на спектакль, услышали по радио объявление и купили билеты. Но что нас так потрясет, меня это... Спасибо. В Абхазии бывали, про ваш театр честно не знали, в восторге в полном. Все бы русские и новосибирские театры, в том числе, так бы искренне и трепетно относились к русской классике. Российские режиссеры приезжают в лучшие театры, театр Вахтангова, МХАТ, БДТ. То есть там зритель насмотренный и искушенный. И вот поэтому мы очень переживали, как примут наши спектакли. Это каждый раз испытание, каждый раз риск, каждый раз тест на профессиональную нашу состоятельность, на наш художественный уровень. Я вам хочу сказать, что вот таких оваций я действительно не помню. Вот то, что было на Софичке, например, и в Новосибирске, и в Барнауле, просто невероятный прием в спектакле. Потом огромное количество отзывов. И на Евгения Онегина тоже. То есть на все наши спектакли, которые мы там показали, министр культуры Алтайского края написала пост большой. Были представители правительства регионов, были театральные деятели и зрители. Зрителей, которых было так много, что они не помещались просто в зале. Из Новосибирска в Барнаул коллектив добрался за 4 часа на автобусе. Город Барнаул – административный центр Алтайского края, расположен на юге Западной Сибири. В общем, мы завершили гастроли в Новосибирске. Ну что вы думаете? Мы полны силы и энергии, едем в Барнаул, где мы сыграем нашего потрясающего Евгения Онегина и не менее потрясающую Софичку. Барнаул, жди. Перед показом Евгения Онегина прошла пресс-конференция гендиректора Ираклия Хиндба и актеров Русдрама. Впечатление о театре создает совокупность факторов. Как игра актеров, так и умение коммуницировать со зрителями вне сцены. И это хорошо знают руководитель и актеры Русдрама. Всегда открытые, доброжелательные, готовые ответить на любой вопрос. Показы спектаклей Евгения Онегин и Софичка прошли на сцене Алтайского краевого театра имени Шукшина при полных залах. Оба показа прошли с оглушительным успехом. Их посмотрели почти 1500 зрителей. Впрочем, лучше всякого пересказа о том, как приняли игру актеров и театр из Абхазии, говорят слова самих зрителей, записанные сразу после просмотра спектаклей. Впервые познакомилась с вашим театром. Я в восторге от актерской игры, насколько они эмоционально передали всю картину, держали на одном дыхании, ни на секунду внимания не отпускала. Полный восторг. Мы на Софичку ходили, обалдеть, я даже всплакнул пару раз. Спектакль длиной в жизнь. Гастроли имели такой эффект разорвавшейся бомбы, культурной бомбы, в том смысле, что никто не ожидал. Очень много было людей, которые не знали еще о нашем театре. Были те, кто знают, они специально, естественно, пришли. Но были люди, которым вот было интересно, что там привезли из Абхазии. Конечно, это меняет отношение к Абхазии, потому что все начинают понимать, что вот, оказывается, это действительно не просто курортный регион, это курортная страна, это культурная страна, страна, где есть театры, где есть искусство, которое абсолютно актуально, которое интересно может быть любому зрителю, которое может конкурировать с лучшими образцами искусства России театрального.
Государственный русский театр драмы имени Искандера на протяжении 5 лет принимает участие в программе «Большие гастроли», реализуемой Росконцертом по поручению Министерства культуры Российской Федерации. Труппа Русдрама вернулась на родину ночью 10 июня. Несмотря на усталость, уже на следующий день артисты репетировали премьерный спектакль «Пастух Махас». Скажу, что впечатления просто зашкаливают. На самом деле, несмотря на такой длинный путь, большого утомления, не знаю, я во всяком случае вот в этот раз не испытал. Зритель остался в восторге от нашей работы. Это, конечно, окрыляет. И это, возможно, еще и это сработало. Доброжелательное отношение, феерический прием новосибирских и барнаульских зрителей. Яркие впечатления от гастрольного тура искандеровцы, безусловно, запомнят. А уже с 17 по 21 июня Русдрам примет участие в фестивале театров Дальнего Востока в Чехов-центре в качестве приглашенного театра. Покажет 2 спектакля. Моноспектакль заслуженной артистки Абхазии Анны Гюригян «Энджи Ханум. Обойденное счастьем» и «Софичку». Шазина Ханагу, Заур Кварча, Абхазское телевидение.